С вами Игорь Казуров. Вчера и позавчера мне было жутко плохо, меня мутило, крутило. Кто-то из моих друзей заразил меня очередным вирусом гриппа. Сейчас на улице жара плюс 35, простудиться я не мог. Я даже знаю кто, но суть не в этом. Суть в этом, что делать, если вы заразились вирусом гриппа и вас жутко крутит, вертит, мутит. Вирусы сейчас пошли жесткие. Кашель идет сухой, соплей нету, башка болит. То есть лет 20 тому назад такого не было. Я не помню, чтобы меня так крутило от вируса гриппа, как сейчас. Или вирусы пошли жесткие, или я стал старой. Но суть не в этом. Суть в этом, что же делать. На протяжении 20 лет, где-то порядка, я уже использую в этих случаях только один препарат. Препарат немецкого производства. Называется Uncalor. Это антибиотик растительного происхождения, говоря по-простому. Если говорить по-научному, это вытяжка из корня растения, которое имеет антимикробные, антибактериальные и еще там какие-то антисвойства, которые убивают бактерии, борются с вирусными заболеваниями. Борется с вирусом гриппа достаточно эффективно. Вот у меня позавчера было вообще жуткое состояние, вчера тоже было такое состояние, очень-очень печально. Сегодня, видите, я отошел достаточно бодренький. То есть вот за 3 дня Uncalor смог поставить меня на ноги. Я бы не сказал, что я выздоровел, но я вот могу уже записывать как бы на камеру. В чем преимущество препарата? Это единственный препарат с таким сильным антибактериальным свойством, который может помочь за 3-4 дня. То есть за 3-4 дня вы начинаете с сухого волчьего кашля кашлять мокро. То есть это уже переносимая такая фаза. Как познакомился с препаратом? Познакомился с препаратом, ну как всегда, печально. Работал в такси, денег не было, работал больной, ездил и кашлял. Докашлялся до того, что кашель не мог остановить вообще никак. Сосал леденец во время работы, во время езды и кашлял. То есть вот представьте, то есть едешь, сосешь леденец и постоянно кашляешь каждые там 1,5 минуты. Заехал в аптеку, попросил у девчат самый мощный препарат, какой только есть, чтобы заткнуть кашель. Мне предложили попробовать его. На 3-й день я смог нормально себя чувствовать. То есть я прекратил кашлять по-волчьи и начал себя более-менее нормально чувствовать. Вот 20 лет пользуюсь препаратом. Эффективность, конечно, уже упала. Как я понимаю, организм мой к нему привык. Бактерии тоже к нему частично адаптировались, или они просто пошли мощнее. То есть стал он работать немножко медленнее, но все равно работает. Нету никаких побочных действий от этого препарата. Препарат полностью растительного происхождения, идет в каплях 50 мл. Бывает упаковка 25 мл. То есть вот на протяжении 20 лет это единственное лекарственное вещество, которое я в себя заливаю. Может быть, кому-то поможет, про него знает очень мало народа. Кого не спрашиваю, никто им не пользуется. Препарат относительно дорогой, вот этот 50-литровый бутылек стоит 500 рублей. Его хватает при активном использовании на неделю. Так как у меня в семье 4 человека, если начинается вирусная фигня, разлетается он буквально там за 3-4 дня. Можете попробовать на себе. Он абсолютно безвреден, как я предполагаю, кроме какой-то там индивидуальной непереносимости. Написать в отзывах, помог он вам или нет после вашего очередного заражения гриппом. Инструкция простая, 30 капель, для взрослого человека, как меня, 3 раза в день. И так каждый день, пока не станет легче. С вами был Игорь Казуров. Не болейте. Когда инфекция поражает респираторный тракт, мы обычно стараемся избавиться от симптомов болезни. Мы ждем, что наша иммунная система сама справится с болезнью. Но если наши защитные механизмы слишком слабы, то ожидание может привести к возникновению осложнений. Если мы хотим предотвратить осложнения, нужно воздействовать на причину инфекции. Uncalor, действующим веществом которого является экстракт пеларгонии седовидной, борется с инфекциями респираторного тракта благодаря своему уникальному тройному механизму действия. Uncalor действует как на вирусы, так и на бактерии, а также способствует выведению слизи из дыхательных путей. Большинство респираторных инфекций вызваны вирусами, которые поражают или разрушают клетки, выстилающие наши дыхательные пути.
Без этих клеток ресничатого эпителия, которые осуществляют выведение слизи, невозможно эффективное удаление вирусов из дыхательных путей. Кроме того, опасные бактерии могут размножаться в слизи, что ведет к присоединению вторичной бактериальной инфекции. Во время вирусной инфекции умколор нарушает оболочку вируса и предотвращает проникновение вирусов в клетки, подавляя тем самым размножение вирусов. В то же время умколор препятствует присоединению бактерий к клеткам, предотвращая возникновению вторичной бактериальной инфекции. В дополнение к этому умколор увеличивает частоту биения ресничек мерцательного эпителия и облегчает транспорт слизи из дыхательных путей, и тем самым ускоряет выведение вирусов и бактерий. В отличие от других препаратов, умколор действует на причину инфекции благодаря своему уникальному тройному механизму действия. Умколор уменьшает выраженность симптомов и сокращает длительность заболевания, что было доказано в плацебо-контролируемых исследованиях. Умколор – натуральный препарат для всей семьи с прекрасным профилем безопасности. Он помогает быстрее выздоравливать и чувствовать себя лучше.